Эмиля Гатауллина, прекрасный русский фотограф, за творчеством которого я сам слежу много лет и вдохновляюсь твоими работами. Вот. Мы встречаемся в рамках второй части выставки в галерее Лейка Вена, где проходит групповая выставка русских фотографов. Сейчас мы с Эмилем немного поговорим о фотографии. Я давно вот слежу за твоими работами. Вот. Начиналось ведь все с черно-белой фотографии. Да. Сейчас ты занимаешься несколько другими вещами, как я вижу по Фейсбуку, Инстаграм. Ты перешел в цвет. Расскажи, с чего вообще все началось? Первый раз в руки камеру я взял еще в юности. Мне было лет 16. Каждое лето я проводил в деревне своей бабушки. Вот. И там вместе с ней жил мой дядя, который был фотографом-любителем. У него был маленький закуточек в доме, где он печатал фотографии под красным фонарем. И после его гибели, к сожалению, да, трагической, все оборудование, там, камеры, зениты, фотоувеличитель, мне досталось по наследству. И я сам стал уже пытаться снимать. Я по образованию художник, я закончил сначала художественное училище в Казани, потом Суриковский институт в Москве. Я помню, как ты позвонил тебе, что-то мы там говорим, и я говорю, ну что, как дела, что делаешь? А ты говоришь, а я вот мозаику делаю для храма в Белграде. Мозаикой, на самом деле, я не так давно занимаюсь, хотя это было в программе нашего обучения, когда появился вот этот большой проект, большой объект, как кафедральный собор в Белграде. Я тоже оказался в числе вот тех художников, которые принимали участие. Это удивительная история, конечно, я был тогда глубоко потрясен. Насколько вот это фундаментальное образование Суриковки помогает тебе в фотографии? Я не могу отрицать того, что вот мое художественное образование никак не влияет на меня как на фотографа. Конечно, влияет. Я даже могу не понимать, каким образом, да, но вот этот багаж, как бы вот этот опыт художественный, насмотренность, там, изучение истории искусства, конечно же, все это влияет на меня как на фотографа. А в какой момент ты понял, что фотография для тебя на первом месте? Живопись со временем превратилась для меня в ремесло. Для каких-то творческих вещей уже не оставалось времени. И поэтому фотография, вот она как раз заполнила эту нишу. И я использовал любую возможность, какие-то перерывы в работе, да, чтобы вот посвящать это время фотографии. Хорошо, живопись ремесло для тебя, а фотография что? Это точно не работа и точно не ремесло. Это скорее, не знаю, дело жизни, да, как бы это пафосно не звучало. То есть это такой способ общения с миром, способ передать какую-то информацию? Ну, это способ, с помощью которого я могу выразить себя. Я вот не видел ни одной твоей коммерческой какой-то работы, не видел каких-то, не знаю, рекламных съемок, потому что, ну, все фотографы так или иначе пытаются как-то зарабатывать и что-то. Ты, я так понимаю, этого не делаешь. Как тебе удается вот совместить, с одной стороны, и свои творческие потребности, ну и просто выживать, потому что фотографам сейчас непросто. Ну, я не могу сказать, что я совсем как бы отказываюсь от каких-то предложений, да, даже коммерческих, которые связаны с фотографией. Я иду навстречу всегда. То есть я участвовал в нескольких проектах, больших довольно. Я даже было время снимал свадьбы. Я там снимал для каких-то журналов интерьерную съемку, там, предметную съемку. Насколько трудно сейчас быть фотографом в России, как ты считаешь? Мне непросто, потому что мне не хватает, например, иногда там времени, иногда возможности для того, чтобы куда-нибудь поехать, продолжить снимать уже начатые проекты. А как ты выбираешь вот какие-то темы для своих исследований? Это всегда какие-то поездки, это какие-то всегда долгие проекты. Если даже говорить о твоей последней серии «Мизень», как ты там оказался? Знаешь, долгое время я вообще снимал, не думая ни о каких проектах. Для меня это всегда было приключением. Поехать на Мизень я хотел очень давно. Я еще когда в институте учился, одним из моих любимых художников был Виктор Попков. У него есть цикл, который называется «Мизенские вдовы». И он снимал его, находясь как раз вот в тех краях. Да? И я уже с того времени загорелся желанием туда попасть. В конце концов, в 2017 году я там первый раз оказался, и настолько вот Мизень меня захватило, что я уже 6 раз
туда ездил вот за последние годы. Ты для меня таким был всегда певцом русской провинции, который всегда находил в ней что-то прекрасное такое, вот то, за что мы любим Россию. Вот все мои вот эти поездки по провинции, они, конечно, это большая такая обширная тема, которая меня действительно волнует больше всего, тема русской провинции. И уже из этих съемок, из этих поездок постепенно как-то формировались какие-то отдельные проекты или серии, там, например, в сторону горизонта. Да? Потом есть еще такой проект у меня, называется «Грешный человече». Это съемки каких-то событий, связанных с людьми верующими. Вот эта тема, которая меня действительно больше всего волнует. Знаю твою фотографию давно и люблю ее. И все это был сплошной ЧБ. И твоя провинция, и грешный человече, и все, что я... Колыма замечательная. А потом вдруг появился цвет. Почему ты решила снимать цвет? Что тебе стало не хватать? Я начинал тоже с черно-белой пленки. Мне хватало вполне тех средств, которые дает черно-белое изображение, а цвет, мне казалось, привносит в фотографию излишнюю буквальность. Но постепенно мне стало казаться, что я начинаю сам себя повторять. Я подумал, а почему бы мне не попробовать снимать в цвете? И цвет меня захватил очень сильно, и, в общем, с тех пор я почти не думаю о черно-белой пленке. Просто помимо того, что мы имеем в ЧБ, да, все те средства, в цвете добавляется сам цвет, а он такой же равноправный участник в изображении, как и все остальное, да, как там линии, пятна, композиция, сюжет. И он требует к себе очень такого серьезного отношения. Скажи, Эмиля, а как бы ты вообще определил жанр фотографии, которой ты занимаешься? На самом деле, Гриш, я не первый раз уже слышу этот вопрос, да, и у меня нет на него какого-то определенного ответа. То есть я никогда не пытался работать в рамках какого-то одного жанра, и меня, если честно, вообще это мало беспокоит, да, вот в каком жанре я снимаю. Я бы хотел, и я пытаюсь снимать так, чтобы в моей фотографии соединялось и документальное, и художественное. Скажи, Эмиля, в какой момент ты понимаешь, что кадр получился? Когда-то много лет назад один из моих старших товарищей учителей сказал мне: Гриш, нет смысла проявлять пленку, если ты не уверен, что на ней что-то есть. Это так? Я считаю, что по-настоящему оценить то, что ты снял, то, что ты сделал, можно только после съемки, не в момент съемки. Плоское изображение, у него немножко другие законы восприятия, и оно часто сильно отличается от того, что мы видим в реальности. Почему ты выбрал серию «Мизень на краю неба», чтобы представить ее в Вене? Эта серия, этот проект, на котором я работаю последние несколько лет, это один из первых моих цветных проектов. Потому что все, что я снимал до этого на ЧБ, уже много раз выставлялось и в России, и в Европе. То есть это твой проект, который еще в процессе создания? Да, это мой текущий проект. Хотя я параллельно работаю сейчас и над какими-то другими вещами. Я просто не хочу сейчас заранее анонсировать, да. Только я хотел спросить, над чем ты еще работаешь. Давай, спрашивай. А какая съемка или, может быть, какой кадр был для тебя самым сложным? Для меня, наверное, все съемки сложные. Все, что я снимаю, оно, в общем, не могу сказать, что дается легко. Поговорим немного о технической стороне дела. Я знаю, что ты много лет снимаешь лейками. Почему? Это сложно, это дорого, это не так быстро, как современные зеркалки, беззеркалки. Почему лейка? У меня есть проблема со зрением. И долго смотреть, не отрываясь, в видоискатель зеркальной камеры, мне было тяжело, у меня просто уставали глаза. А когда я перешел на дальномерки, эта проблема исчезла. Дальномерной камерой пленочной была Leica M7. А когда я перешел с пленки на цифру, я стал снимать Leica Q. Сейчас многие фотографы переходят обратный процесс. Если когда-то, 5-10 лет назад, все по-разному мы переходили с пленки на цифру, сейчас многие профессионалы и любители возвращаются обратно, снова покупают пленочные камеры, снова покупают пленку. Скажи, зачем это и что ты про это думаешь? Я могу сказать про себя,
что я снимал на пленку, и исключительно на черно-белую пленку, потому что я хотел сам контролировать этот процесс. То есть я сам проявлял, я сам печатал. Вот. А когда я перешел на цвет, я понял, что снимать на цифру будет проще, потому что я уже не смогу так контролировать процесс, как с ЧБ. А как тебе удается поддерживать свой архив? Вот у меня, например, огромная с этим проблема, потому что за все эти десятилетия скопилось огромное количество коробок и с негативами, и сейчас уже коробок с жестких дисков. Есть ли какой-то секрет Эмиля Гатауллина? Никаких секретов. Все мои негативы лежат в папках, в сливерах бумажных. Они все отсканированы в виде превьюшек, разложены также по годам, по местам съемки. Ну, сколько минут у тебя уходит на то, чтобы найти негатив или файл? Не знаю, не засекал. Несколько минут, да. Потрясающе организованный, завидую. Возьму у тебя мастер-класс. Эмиль, наверное, последний или один из последних вопросов связан вот с современными, скажем так, технологиями, современными способами воспроизведения фотографий. Насколько ты комфортно себя чувствуешь в эпохе, не знаю, Инстаграма, ТикТока, Фейсбука? Я, в общем-то, не чураюсь выкладывать свои фотографии в соцсети, потому что это очень хорошая возможность просто быть увиденным. Что бы ты сказал сегодня молодому поколению людей, которые сейчас со своими первыми камерами взвешивают на весах, по какой дороге пойти? Я бы сказал, подумайте как следует, нужно оно вам или нет, потому что это, в общем-то, довольно сложный путь. Если вы хотите быть искренними, если вы хотите говорить то, о чем вас волнует, то это не так просто. Спасибо, Эмиль. Спасибо. Это был Эмиль Гатауллин, один из 4 авторов, представляющих нашу страну на выставке East Ice Effects в галерее Лейка в Вене. Приходите, посмотрите. Спасибо.